По-моєму, чувак, нас кинули. В мене є країна, я її любив, заволошки очі, люди, кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, на-на-на, Так вот, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її слізі очі, державі кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас. поклонники атом, контратуда, везде, а так Нас таких багато, не тільки я один. Посідаєм в поїзд і втікнем хто куди. Хай шукає щастя інший хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, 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 кинули. Знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули. А знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули. А знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули. мотор. Купи из рук, так? И сам себе сделал, у них купи, себе сделай. Потом направь заново. Ну ладно, взяли все, шишку зіпсули. Ну такі гарні. Это я запсул. А, то ти зіпсув. А там. Ну, заїзд. Так. Тут ай теж. Мусить бути. Але ж мусить. Михайло, так ти хочеш шишку то зашліфувати, так? Я розумію. Ну, так вийшло. А. Там є новий культур, так? Нормально. Так може бути. От kiedy вельми шановний пане Адам повідав, що карусель дуже добре зроблена, так? Wszystkie купи із рук. Слыхали? Говорил, сравненно или направленно? Направлено, посповано. Вот тут мы... Ой. А, вот. Ну, kiedy ти не бляхаш, kiedy ти механік? Ну, пацан, ну, мовиться, воно файно зроблено. Gdzie jest ten kawałeczek? І ще по телевізію. Który, ото? Nie. O tak, pięknie. O. Nie, był jeszcze jeden. jest. Jeszcze był jeden przepiękny. Вот этот przepiękny, Tak, wiesz? tak. Ну, я не розумію. Пацан, вот это стара була пчонча. Tak, to jest potrzebny tunel. On spełnia dwie funkcje. Grzeje powietrze, to znaczy powietrze, o i wzmocnienie. Вот.
Не понимаю. Вот, мужики, зачем убивать машину? По телевизору говорит, что четенько все сделано, отремонтировано. Вот, уважаемые господа, альбо шановне панство, так, Роберто? Вот, когда транспортировочный грунт, это черного цвета, его рекомендуется зашкурить и укрыть, помалевать, покрасить эпоксидным подкладом, эпоксидным грунтом. Если этого не сделать, то шпаклевка будет просто, co robić? Puchnąć i odpadać. Так. І мам помисл, що тильний ботник правий, będzie то само. Це і фарба, і шпаклевка не держиться. Zobaczymy to później. Ну, зараз я вам так можу повідати. Тут і риса, вон, риса. Теж чорний по магазиновий, як ви повідали? Podkład magazynowy. Ну так. Ну. Не, а тут укрыли эбоксидом. Volkswagen Гарбус. Он же Жук. Ой. Ну, для начала сварные точки, которые были не приварены. Дальше. Стойка отгнила. Пытаюсь открутить 3 болта. Как вы видите, здесь -1. Вельми шановний Адам Климак, или как вас там, Купізруб. Вы ж мовили цю карусель в огнях. Неужели вы этого не видели? А что ж тогда в программе «Рятуем у классики»? Сейчас узнаем, что здесь. На удивление, дверь мы сняли быстро. А чтобы вы не думали, что мы вас ошукуем, обманываем. Это тот самый Гарбуз Volkswagen Beetle с программы Купізруб. Давайте, так хохмы ради. Машина, которая... Ой, прошу прощения, прzepraszam. Шановне панство, уважаемые друзья, давно я этим не занимался. Я думаю, этого достаточно. Мне что на Украине убивало, что здесь в Польше убивают. Зачем шпаклевать на ржавчину? Стойка ж оборвана. Адам Климак. Ну ты красавчик. Бар за добрым стані карусель. Поспавана. Что же вы делаете с машинами, а? Господи, я не понимаю. Я не. А это вот болтики. А это еще нормально. Ну, реновация самоходов. Реставрация. Сейчас. Зашибись. Нормально. Тоже нормально. О, может быть, так? Реновация. Вы с меня гоните. Ну что,
принимаются ставки. Что мы здесь найдем? Я думаю, что то же самое. Вандалы. Ох, вандалы. Я готов. Чуть-чуть шпаклі. Так, не дуже. Делікатно так. Ну, я ж вам мовив, це нема сенсу. Супик, це саме, повечує. Jeszcze tutaj Я muszę. почекати, Jeszcze чекати. tutaj Ну почекати, muszę. дайте. Ну я wiem, co muszę. Я собі в цьому не брешемо, не те саме, не шукаємо. Це нема бляшки, не іржу. Zmienię. І цими клопотами ми займаємося весь цей час. Отак? Так. от? Zamarza. Дюрочка. Да не может быть. Ну, Барзо, ладно, карусель. И так вот целыми днями. Так, спочатку для нач... Роберту. Вельми, шановний пане Роберту, перестаньте. Это у нас... О! А... Вова, не ругайся. Так, ну... А теперь Инна Строна. Видите? Как-то, чи спала, чи точки спала? Tak. Эх, лампка мешает. Ну, это якийсь час займе. Так, Роберту? To? Якийсь час займе? Tak. Альбо ні? Ні, не займе. Dobrze pospowane. Зашибись. Oj, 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 oj. Как это, забезпечилось бляшку? Tak. Super zabezpieczenie antykorozyjne. A tam, to co mi się nie podobało, to po prostu klej wypchał
bok. Nie, to mamut. Klej mamut. No, On bardzo lepiej spawa, чем my. Renowacja. Więcej czasu sobie wyczęcić. Ай-яй-яй-яй. Jak tam mówią, Boże kochany. Jak tak można? Как внимательность. По-польски внимательность. uwaga. Увага! Teraz różnicę, dwie różnice. Słupek tutaj, prawa strona i słupek tutaj, lewa strona. Є różnica albo нема. A kiedy є, to ile? Volkswagen Гарбуз. Он же жук. Ой. Ну, для начала сварные точки, которые были не приварены. Дальше. Стойка отгнила. Пытаюсь открутить 3 болта. Как вы видите, здесь -1. Вельми шановний Адам Климак, или как вас там, купи зруб. Вы ж мовили цю карусель в огнях. Неужели вы этого не видели? А что ж тогда в программе «Рятуємо классики»? Сейчас узнаем, что здесь. На удивление, дверь мы сняли быстро. Чтобы вы не думали, что мы вас ошукиваем, обманываем. Это тот самый Гарбуз Volkswagen Beetle с программы «Купи зруб». Давайте, так хохмы ради. Машина, которая... Ой, прошу прощения, прzepraszam. Шановне панство, уважаемые друзья, давно я этим не занимался. Я думаю, этого достаточно. Мне что на Украине убивало, что здесь в Польше убивают. Зачем уж поклевать на ржавчину? Стойка ж оборвана. Адам Климак, ну ты красавчик. В bardzo dobrym stanie карусель. Поспавана. Что же вы делаете с машинами, а? Господи, я не понимаю. Я не. А это вот болтики. А это еще нормально. Ну, реновация самоходов. Реставрация. Сейчас. Это зашибись. Нормально. Тоже нормально. О, может быть, так? Реновация. Вы с меня гоните. Ну что, принимаются ставки. Что мы здесь найдем? Я думаю, что то же самое. Вандалы. Ох, вандалы. Я готов.
Чуть-чуть шпаклі. Так, не дуже. Делікатно так. Ну, я ж вам говорю, це нема сенсу. Супик, це саме, повечили. Почекайте, Jeszcze Ну tutaj почекайте, muszę. дайте. Ну я wiem, co muszę. Я в собі, що ми не брешемо, не те саме, не шукаємо. Це нема бляшки, не іржу. Zmienię. І цими клопотами ми займаємося вінці часу, так? Так. Zamarza. Дюрочка. Да не может быть. Ну, Барзо, ладно, карусель. И так вот целыми днями. Так, спочатку для начала. Роберту! Вельми, шановний пане Роберту, перестаньте. Это у нас... О! А... Вова, не ругайся. Так, ну... А теперь Инна Строна. Видите? Как-то, чи спала, чи точки спала? Tak. Эх, лампка мешает. Это якийсь час займе. Так, Роберту? Co? Якийсь час займе? Tak. Альбо ні? Ні, не займе. Dobrze pospawano. Зашибись. Oj, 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 oj. Как это, забезпечилось бляшку? Tak. Super zabezpieczenie antykorozyjne. A tam to, co mi się nie podobało, to po prostu klej wypchał bok. Nie, to mamut. Клей мамут. No. Он bardzo lepiej спава, чем my. Реновация. Więcej czasu sobie вичинчить. Ай-яй-яй-яй. Як там mówić? Боже коханий. Як так можна? Как внимательность. По-польски внимательность. Uwaga. Увага! Teraz różnicę, dwie różnice. Słupek tutaj, prawa strona i słupek tutaj, lewa strona. Є różnica albo нема. А kiedy є, то ile?
Пасує? Чтобы сделать усилитель, пришлось вытащить. Тут такой вот типа ручного гибочного.